В ходе отработки заводского района внимание наших сотрудников привлек парень, который вел себя подозрительно. Подойдя к парню, наши сотрудники поинтересовались, есть ли у него при себе запрещенные предметы. Он пояснил, что у него есть 4 пакета с курительной смесью. Предложили ему проехать в заводский отдел полиции, где он добровольно выдал 4 пакета с курительной смесью. Пакеты были изъяты и направлены на экспертизу. Предварительная квалификация 309, часть 1. Задержанный доставлен в Четыре пакета серебристого цвета, содержимое мне ранее неизвестны. Сидел в баре, выпивал, не с целью продажи, но как бы для себя. Но на Рождество решил купить детям подарки, ну и окончательный результат оказался у сотрудников правоохранительных органов. С кем вы сидели в баре? Я сидел в баре, выпивал, но того человека я ранее не знаю. Так. Может быть, то, что я был сильно подвыпивший, так... слово за словом мне предложил, я взял. Ну, Как-то как вот так вот. Он когда предлагал вам приобрести данные пакеты, вы знали, что там находится? Нет. Знал, ну, что там. с какой целью ты купил? Ну попробуй, что оно такое. Ну как бы и все.